Есть такое место в Библии, которое говорит, призови меня в день скорби, и я избавлю тебя, и ты прославишь имя мое. Действительно, то, к чему призвал нас Господь, это не к поражению, а к благословению. И я знаю, что тему того, как... Мир видит не так ситуации, как видит их Бог, и что смысл того, что мы проходим, совершенно иной, чем то, как нам это кажется с первого взгляда. Мы говорили об этом не один раз. И я сегодня не хочу посвятить этому все время, но мне хочется с этого начать, потому что э, там или здесь, в одной семье, в другой семье, мы видим снова и снова э, порой вот эти вот беды, вот эти трудности, которые создают давление на нашу жизнь достаточную для того, чтобы вылезла на поверхность наша основная реакция. Наша основная реакция может быть даже не то, что мы хотим, потому что апостол Павел говорит, то доброе, чего я хочу, у меня порой не получается, а то, что хотелось бы, вот то не получается. Но тем не менее, именно процесс очень важен. И помните, мы с вами говорили из послание, по-моему, филиппийцам, нет, евреям, что вам пора бы быть уже учителями, а те, кто уже созревшие на самом деле, их чувства навыкам приучены к различию добра и зла. Помните такую фразу? И вот этот вот процесс научения происходит через практику. И все мы не должны бояться практики, а наоборот идти навстречу. То есть точно так же, как спортсмен приходит на тренировки осознанно, точно так же мы должны осознанно, целеустремленно проходить свои жизненные ситуации. Это очень важный момент, потому что иногда христиане чувствуют себя загнанными в угол, и как будто бы за нами гоняется проклятие, как будто бы у нас вот на спине какие-то проблемы, что-то там дьявол делает, что-то там кто-то делает, где-то там плохие люди что-то порчи наговоры делают. Они это всегда делают, но то, что делает Бог, гораздо важнее. И то, на что мы смотрим, говорит Писание, в то мы и преображаемся. Поэтому гораздо важнее не то, что делает враг, а то, что делает Бог всемогущий. И если мы будем сфокусированы на то, что делает Бог всемогущий, то мы не останемся без успеха и плода. И вот поэтому напоминать об этом нам друг другу очень важно, особенно когда мы проходим эти трудности. Я еще раз говорю о целеустремленности, потому что спортсмен приходит на тренировку осознанно, понимая, что, через что он сейчас пойдет. Но когда он уже влился в эту колею, то он идет на это с радостью, несмотря на, на то, что он будет проходить. Главное, чтобы не было закваски. Потому что в моей лично спортивной жизни было две фазы развития. Одна, когда я попал на спорт случайно, я очень любил настольный теннис, и пришел такой добрый дядя из нового ЖЭКа в школу и начал приглашать всех на разные спортивные секции. И мы его спросили там, одни говорят, а картинги будут? Он, будут. А настольный теннис будет? Он, будет. Там. Короче, он ответил да на все, на все вопросы. И то, огромная толпа людей пошла в этот ЖЭК. А дядя оказался просто тренером по боксу. Но, но он этого не говорил вначале, он сказал: ну вначале надо э, общую физическую подготовку для всех видов спорта. Поэтому давайте заниматься общей физической подготовкой, а потом будет специализация. Начали заниматься. Э, Занимались-занимались, почему-то он все больше ударов включает. А, ты, а теннис, когда, когда ракетки выдадут. А он все дальше, дальше, нагрузки. Но потом я уже просто смотрю, что вроде я втянулся, и мне это полезно для здоровья, как-то в школе физкультура лучше пошла. Но я как-то так и остался. Но в целом я не был готов, и это не был мой добровольный выбор попасть на такую тяжелую работу, на такие изнурительные тренировки. Это был первый опыт моей жизни, я еще не знал, как с этим жить. Поэтому, попадая на эти очень тяжелые тренировки, как правило, мне хотелось выжить, а не тренироваться. Mm -hmm. То есть я старался сочковать, когда тренер отворачивался, там, ну, что-то все время делать, чтобы, чтобы просто как-то выжить, потому что было очень-очень тяжело. Mm -hmm. Была вторая а, фаза а, развития в спорте, когда я вернулся из армии, и внутри я уже был другим человеком. То есть мои, мои реакции, мои жизненные цели и так далее были совершенно другие. И у меня была очень сильная мотивация в этот раз, внутренняя мотивация достичь результат, чего бы это мне не стоило. И буквально за какие-то там 2-3 месяца я попал из, ну, ну из людей, которые ну, это уже другой вид спорта, и там чем ты слабее, тем дальше тебя ставят в, зад, ну, в зале, чтобы ты перед глазами не маячил как плохой пример. А вот. чем лучше ты становишься вперед, чтобы наоборот все смотрели на, на, на хороший пример. И вот я буквально за три месяца попал в самый первый ряд, в самое, ну, на самый правый фланг, то есть это самый лучший ученик. И причина, почему все так произошло, потому что у меня было гораздо больше желания достичь результата, чем беречь себя. То есть принцип тот, кто будет беречь свою душу, тот потеряет ее. Кто будет терять свою душу, тот э, приобретет ее. Он работает в принципе везде. То есть, когда мы живем вот в этой закваске страха, то он парализует все то, что мы делаем. Он мешает всему процессу. И только тогда, когда мы всем сердцем э, начинаем что-то делать, особенно дело Божье, то тогда приходят совершенно другие результаты. И когда я в первом сезоне ходил на тренировки, мне действительно было иногда так страшно, что волнение и напряжение было ну, чуть ли не достаточно. Ты идешь на тренировку и, и просто страшно. То есть вот как к врачу на операцию. Но вот настолько, настолько тяжелые мне казались тренировки. А когда второй раз ходил, то тренировки стали гораздо интенсивнее, еще гораздо больше. Но из-за того, что я прыгнул, как бы нырнул в это с головой и прошел вот это во второе дыхание, так как бы ну, сломался и быстро вышел на другой уровень, то совершенно уже другая была. Это уже была радость, это уже было, было удовольствие, и это уже не было ну, так плохо. Наоборот, ты чувствовал, как ты растешь, растешь и растешь. И вот точно так же в нашей христианской жизни очень, очень важен вот этот ключевой подход к жизни, что мы не жертвы, мы не прячемся от э, трудностей, которые мы проходим. Мы понимаем, что мы являемся учениками чемпиона, то есть тренер наш Иисус Христос, Дух Святой постоянно с нами. И он сказал, что любящим Бога все содействует ко благу. Значит, что он собирается использовать каждую ситуацию в нашей жизни для того, чтобы сформировать внутри нас все характеристики Иисуса Христа. Потому что в этом цель жизни, в этом цель тренировок. И поэтому то, вот о чем я вначале хотел в проповеди особенно поговорить, это о том, что нам нужно настолько быть сфокусированными на его победе и на целеустремленном достижении его целей, чтобы мы не проходили. Вчера одна из ситуаций, которая меня к этому подтолкнула, это беседа с хорошим человеком, где ну, фокус волнения этого человека был на том, что вот, кто-то, наверное, проклинает нас, кто-то, наверное, проклял ребенка, кто-то, наверное, проклял семью, кто-то, наверное, что-то сделал. А, да, очень может даже быть. И написано, что дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. У него своя работа, у нас своя работа. Его работа искушать, его работа пускать огненные стрелы, его работа устраивать козни дьявола. У него есть свои планы, у него есть стратегия. И я не говорю, что я рад, что у него есть эта работа. Я просто говорю, что это вне моего контроля. Он делает то, что он делает. То, что в моем контроле, это верить или не верить. Если я буду в неверии, то я буду в поражении и жить с головой в той, подавленной той реальностью, в сфере, в которой работает дьявол. Либо если я буду веровать так, как мне заповедано, то вполне возможно, что я окажусь совершенно в другой реальности победы, то к чему я призван. И очень важный момент, который хотелось бы подчеркнуть во всем этом, это не недооцененное влияние плода Духа на духовную войну. Очень часто мы сфокусированы на внутреннем исцелении, на корнях, на проклятиях, на изгнании бесов. И этому есть место. Но я хочу, чтобы вы понимали, что эти штучки являются лишь пунктиками, которые убирают какую-то какую, -то, какую -то ерунду, которая нам мешает. Но когда мы говорим о нашей цели жизни, то освобождение от болезни или освобождение от беса или освобождение от проклятия никаким образом не реализует наше предназначение, наше призвание и звание. Это всего лишь пунктик, который ну, прошли и забыли. Точно так же, как, опять же, в аналогии со спортом, не наша задача просто, чтобы, допустим, ну, не болел сустав на тренировке или там не, не болела мышца какая-нибудь. Ну, не болит и не болит, но это не делает тебя чемпионом или мастером спорта в своем роде, понимаете? То есть, это, это хорошо, это необходимо, но это недостаточно. И вот, когда мы говорим о том, что же больше всего влияет на духовную войну, то я еще раз хочу обратить внимание, что в духовной войне плод духа, к сожалению, оказывается очень недооцененным. То есть... Часто и очень часто люди очень сфокусированы, как прогнать бы дьявола, прогнать бы болезнь, отодвинуть бы неприятные симптомы. В то время как чаще всего Богом допущена эта ситуация для того, чтобы сформировать внутри нас противоположного, от противоположного духа плод, который останется с нами навек. Понимаете? То есть проблема приходит и уходит и от того, что мы увидели, как Иисус дал в лоб бесам на наших глазах, это здорово. Но множество этих избавлений, если честно, я даже не помню. То есть в жизни каждого из нас так много чего сделал, что в вечности, я уверен, оно все будет больше помниться. Но вот сейчас не могу сказать, что помнится все. Вот помнится каждое действие Бога, каждое Его избавление, каждое прикосновение. И я каждый день нуждаюсь в новых переживаниях с Богом. И а вот плод духа – это что-то, что работает теперь на меня, независимо от того, что с моей памятью стало. А Понимаете? То есть это очень важный момент. Плод духа он остается навсегда, и плод духа является основной причиной, почему мы здесь. Бог вырабатывает под, посреди воздействий враждебной среды вырабатывает в нас противоположные черты характера которые как раз остаются с нами навсегда. И чем интенсивнее агрессивная среда против нас, тем более углубленная, утвержденная и укорененная степень развития нашего плода духа. Можно, например, взять пример семьи. Хотим все хорошие семьи, хотим все хорошие отношения мужья, жены, дети, родители. Но Божье Слово говорит такую интересную фразу. Давайте посмотрим с вами по посланию Иакову. И он говорит о том, что не может смоковница, 12 стих 3 главы, приносить маслины или виноградная лоза смоквы. То есть здесь апостол начинает разговаривать о плоде. Он говорит о, рез о результате, о плоде Какого-то дерева, да? Он говорит, вот смоковница, вот у нее плод. Вот, и он и говорит, что смоковница, это по-нашему что? А, как же это? Инжир, инжир правильно. Инжир. То есть инжир не может приносить маслины. Или там яблоко, апельсины. яблони не может приносить апельсины. И он говорит точно так же, не может из одного и того же источника идти соленая или сладкая вода. Когда он говорит о родниках. То есть есть минеральная вода, там допустим с определенной водой есть... Соленая, горькая вода, есть просто чистая вода. И а, точно так же бывают холодные источники, бывают теплые источники. И помните, Иисус об этом говорил в Откровении, что лучше бы это было или холодное, или горячее. То есть теплая вода ни туда, ни сюда. И а, это, кстати, ну, нужно знать историческую ситуацию этого конкретного города, что у них не было своих источников, и им они по специальным каналам пере, переправляли воду, минеральную воду из другого города. И в том другом городе была очень холодная вода и очень горячая, но в этом городе было не было ни холодной, ни горячей. И пока они холодную воду минеральную холодную воду доставляли до своего города, она становилась там она была холодная и приятная, несмотря на то, что с привкусом. Но пока она дотекала до их города, она становилась теплой, вонючей и ну, неприятной. И, и поэтому естественно, что есть духовный смысл во всем этом, но есть в физическом мире иллюстрация, которая а, человеку понятна, потому Иисус всегда использует физические иллюстрации, чтобы объяснить духовные непонятные а, какие-то принципы. И вот здесь а, давайте снова вернемся к, к плоду. А можно там двери? А спасибо Люба. А, он говорит, что либо у тебя есть плод жизни. Соленый или сладкий, либо соленый. То есть не бывает так, чтобы у тебя, допустим, есть терпение или нет терпения. То есть, то нету. Оно фактически одного и того же размера всегда. Вот об этом он здесь говорит. Что тот плод, который в тебе есть, он одного и того же размера. Просто одна ситуация может не вскрывать в тебе, допустим, давление, не вскрывает в тебе, не провоцирует тебя на какую-то реакцию. А другая ситуация провоцирует внутри тебя очень сильную реакцию. И поэтому мы иногда путаемся, думаем, вот с этим человеком у меня есть терпение, а с этим человеком у тебя у меня нет терпения. На самом деле, если нет с одним, нет ни с кем. Просто именно этого благословенного человека Бог использует для того, чтобы заточить тебя. Написано, как железо, железо острит, так друг своего ближнего. И, и Человек без греха может попадать в нашу ситуацию, но быть провокатором для наших внутренних реакций. А он даже ни слухом, ни духом. Так вот, Писание говорит: мудрый ли кто или разумен из вас докажет на самом деле добрым поведением с, мудрым, с мудрой кротостью. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то не хвалитесь и не лгите на истину. Это не мудрость, нисходящая свыше, но земная душевная бесовская, ибо где зависть и сварливость, там неустройство и все худое. А напротив, в 17 стихе, мудрость, исходящая свыше, чиста, мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Плод правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. То есть здесь он говорит о божественных характеристиках, в основном чертах характера, проявлениях плода жизни человека. И он говорит, что отсутствие этих характеристик ведет к тому, что там неустройство и все худое. Какого беса нужно изгнать, чтобы не было неустройства и все худое? Оказывается, вопрос совсем не в бесе. Но ну, бесы бывают, возбуждают, но они всего лишь провоцируют в тебе то, что там уже есть. И когда пришли к Иисусу, смогли ли они его спровоцировать на что-либо? Он сказал: вот идет князь мира, но во мне нет ничего. То есть, если внутри у него чистота, если внутри у него плод духа то духовная война где началась, там и закончилась. Понимаете? То есть вот тебе и вся война. Да, пришли, да, атаковали, рыкающий лев, бабушкины проклятия пришли. То есть мы не знаем, откуда эти бесы пришли. они реальны. То есть это все есть. Но пришли и ушли, потому что в Иисусе был плод, который говорил сам за себя. Есть такое место писания в Псалме, где написано «Блажен человек, который сыновьями наполнил свой колчан». И написано, что он не постыдится, когда эти сыновья будут у ворот отвечать. Ну то есть придет кто-то с наездом на семью, а тут выходят пацаны и всех на место поставили. Ну крепкие ребята и все хорошо. И это физическая иллюстрация. Но естественно, что Божье Слово прежде всего говорит о духовном мире, а не о земном. Хотя к земному оно применимо. Ведь мы все, мужчины, женщины, рабы, свободные, как Павел, который не был в браке, или как Петр, который был в браке. И те, и другие призваны к тому, чтобы это слово имело для них и назидание. Так вот, назидание этого слова не в том, что у Павла не было семерых детей, там, сыновей, и типа, ну, у меня нету благословения, у меня нету сыновей. Не было у него сыновей, но у него были духовные сыновья. У него был Духовный колчан, наполненный плодами, которые, ну, плодом духа его характеристиками, которые окружали его жизнь благословением днем и ночью. То есть приходит, приходит человек, у которого в сердце сварливость, зависть то мы видим, как очень быстро меняется атмосфера. То ли это твой дом, домашняя группа, работа ли это, коллектив ли это. То есть, когда приходит человек с большой видой в душе, в своем духе, в своем, ну, в своем плоде характера, то ну, какие уже методы ты пробуешь. И приходится уже добавлять какие-то правила, какие-то административные решения, какие-то туда-сюда. Иногда люди говорят, почему у вас в церкви столько вот этого, или вот этого, mm -hmm. или вот этого. То есть... Это, конечно же, не закон. Это, как правило, является мерами, ну, в зависимости от ситуации, для того, чтобы навести Божий порядок. То есть вы видите, как апостол Павел в разных церквях делал разные правила. Там, помните, мы говорили в прошлый раз, где-то он платки сказал всем одеть, там, допустим. Потому что в сердце, видимо, не было достаточной кротости самим прикрыть голову. Ну, этот самый, Волосы, но ну, если это искушение. В некоторых церквях приходится говорить, ну может юбки подлиннее оденете, может не будете э, расстегивать, э, так сказать, верхнюю одежду э, так, чтобы декольте там было. И, ну то есть, если не хватает у людей своего плода, приходится правила э, лидерам церквей внедрять. Просто для того, чтобы вот это неустройство убрать. И вопрос не в законе, а в том, что необходим порядок. А беспорядочные люди приносят беспорядок, к сожалению. И вот поэтому возникает порой необходимость каких-то вещей. Но вопрос сегодня не о порядке, а о недооцененности плода духа в духовной войне. Поэтому, когда... Ну, это очень сильно меняет фокус вообще нашего смысла жизни и фокус того, как мы побеждаем или проигрываем. То есть, когда я беседовал вот с этим человеком хорошим на эту тему, то получается у человека страх в глазах, и что же теперь делать? Ну, похоже, бабушка проклинает, или там что-то кто-то, или где-то вот что-то бесы. И то ли бежать на внутреннее исцеление, то ли бежать на какую-то молитву. В то время, как я еще раз говорю, твои дети не прокляты проклятием, они благословенные благословением. Но если ты в своем сердце носишь сварливость или зависть или какую-то другую штуку, то хоть ты гоняй бабушкины проклятия, хоть ты не гоняй, хоть ты выгони всех бесов, они потом придут и с легкостью опять начнут влиять на тебя. Понимаете? То есть, потому что если выметенный дом остается со старыми плодами, которые являются открытой дверью, то есть старые плоды неосвещенные, старые грязные поведения плотское, оно является открытыми дверями для врага. И поэтому, когда духом Бог выгоняет через служение, допустим, а поведение остается скверным, то это поведение является открытой дверью для того, чтобы эта проблема беспрепятственно снова давила тебя, давила твоих детей, болезни, наследственные. То есть люди говорят, так вы верите в совершенную работу, некоторые Иисуса на кресте, или вы верите, что есть проклятие. Как бы я верю и то, и другое на самом деле. То есть я абсолютно верю в это, что Иисус сделал все на кресте. То есть абсолютно верю. И я считаю, что Он все свершил, и ничего добавлять не надо. Но я также верю, что если мы будем находиться в плотском, земном, необрезанном состоянии, то мы можем, от, как вымытая свинья, вернуться в грязь. И тогда, ну, сделал ли Иисус все на кресте или нет? Конечно, сделал. Почему у тебя этого нет? Явно не потому, что он не доработал. То есть не потому, что он не доработал. Поэтому вопрос не в том, есть или нет проклятия. Вопрос в том, есть или нет Иисус в твоем сердце. Вот это главный вопрос. И поэтому главный вопрос в духовной войне – стратегически расположить свое сердце для того, чтобы взыскать Бога, а не взыскать источник проклятия. То есть тебе страшно нужен источник благословения для того, чтобы он окучил, светил, исцелил и вырастил новый плод в твоей жизни, который был либо отсутствующим, либо слишком слабым и малым в твоей жизни. У тебя было маленькое терпение, малая вера, малая святость, малая любовь, малая доброта. И поэтому, естественно, когда у меня такая бедность и скудость плода духа в моем сердце, то я, допустим, прихожу к моей маме, а у меня нет сил. Ну вот в этой каше духов... ее проблем э, против, ну, не то что противостоять, а я чувствую это давление и люди говорят, ой, я чувствую дух контроля, ой, я чувствую то, я чувствую все. Но насколько чувствуешь, очень сильно зависит от того, кто ты внутри, потому что можно чувствовать так, что э, я уже вас всех ненавижу, потому что меня это ну, рас раскрутило внутри и, и у меня свободный доступ всех этих стрел дьявола. Или сейчас, когда я исцелился, очистился и прихожу домой, то у меня прекрасные взаимоотношения с мамой. То есть сказать, что мама пришла к Иисусу, Иисус ее очистил, разоружил, убрал все ее раны и проклятия, нет, он ей этого не сделал. Он сделал это мне. Но от того, что во мне нет тех дверей, которые раньше позволяли тому, что через нее могло действовать на меня, двери закрыты, то Атаки врага стали неэффективными, а тот, кто во мне, он больше, чем тот, кто в мире. Поэтому, когда я вхожу с ней в контакт, то не я переживаю ее проклятие, а она переживает мое благословение. И, и мы радуемся вместе, мы, мы, мы находимся в общении как душа в душу, и между нами любовь, о которой я не мечтал 20 лет назад или 10 лет назад. То есть я избегал ее, я хотел не приходить домой, потому что я чувствовал боль, напряжение, обвинение, контроль, какие-то э, вот эти все неприятные вещи. Но, но Бог-то на самом деле должен был меня освободить первым. То есть Потому что я уже знаю его. И поэтому мне очень хочется, чтобы мы с вами внутрь своего сердца, просто в свое духовное ДНК, заложили вот этот фокус стратегический, чего мы ищем посреди того, что мы проходим. Ищем, чтобы дети нас не задалбывали, муж жена не задалбывали, мама с папой не задалбывали, там, христиане в церкви стали все хорошими, чтобы они меня не искушали, лидеры, не лидеры, неважно кто. То есть, то ли это другие, они должны поменяться, то ли это сатанисты должны покаяться, что ли колдуны должны перестать колдовать, что инквизиция и делала. Чтобы не было проблем, давайте их всех вырежем, чтобы не было искушений, давайте на всех женщин мешки оденем с до головы. То есть ну, все, есть мера, мера разумного во всем. То есть нельзя решить все проблемы уничтожением человечества. То есть, ну чтобы их вообще не было, отправить их куда-нибудь в ссылку. И, и, или обратная реакция это самоизоляция Давайте спрячемся от мира и его проблем Где-нибудь в яму, в отшельничество То есть как упражнение Это вполне можно понять Упражнять себя в молитве, в постах, там, в уединении Это нормально Но жить там Бог нас не призвал Бог призвал нас идти ко всем народам и проповедовать Евангелие всякой твари. И о, тварь может оказаться настоящей тварью, когда ты ей проповедуешь. То есть, в Библии так написано, слово тварь, поэтому ради шутки его и так и используют. Имеется в виду, что люди-то не святые, которые мы несем Евангелие. Для того, чтобы мы могли им что-то дать, то мы прежде всего сами должны быть свободны от земной, душевной, бесовской мудрости, имеется в виду от плодов нечестивого характера, который мы в себе несли раньше. И я еще раз повторяю, когда приходит в дом хороший человек, у которого чистое сердце, у которого мир, радость и праведность, то действительно этот свет отгоняет тему. Смотришь, я, я думал раньше, как же вот это происходит, что действительно одна учительница приходит в класс, и все дети к ней тянутся, другая учительница переступила порог, и все попрятались. То есть и, и, и вопрос ведь не в том, а что вы им говорите, а как правильно сказать, вопрос кем быть. То есть ты как человек либо э, источаешь из себя уважение к этим детям, принятие и заботу о них, либо ты просто пытаешься форму сохранить, а сердце твое далеко отстоит и не любит людей, с которыми ты в контакте. Поэтому я э, очень сильно хочу э, вот, застолбить эту идею, что большинство наших побед, которые мы будем одерживать, и Бог хочет, чтобы мы одерживали, является не результатом того, сколько мы молимся на языках, и, и кто дольше промолится, кто и больше пропастится. То есть эти вещи помогают сделать толчок. Но за этим толчком должен быть взрыв преображения, или, ну не взрыв, но рост за этим толчком столкнули, допустим, рану, столкнули беса, столкнули дьявола с какого-то места, обновились умом и начинаем развивать в себе плод Духа, размышляем о Христе, просим, чтобы Его Дух Святой наполнял нас, изучаем и следуем Слово. То есть мы эту тему начинаем созерцать всеми доступными для нас способами. То есть я вам рассказывал, допустим, как... как Допустим, в молодости я с блудом боролся. Но я не то, чтобы подробно рассказывал, но смысл в том, что Дух блуда, он-то всегда готов наехать на меня. И он, наверное, и наезжает. Просто сейчас я его не замечаю, а раньше остро ощущал. Потому что раньше внутри меня слишком много было его природы, которая формировалась годами. И поскольку у меня было слишком много привычек, поведения, мышления, эмоций, связанных с этим духом, то как только он приходил, я остро чувствовал его присутствие или, или как бы желание двигаться в том, во что он меня вдохновляет и подталкивает. Но из-за того, что Бог, допустим, осветил, исцелил, где-то дал прорыв, а потом ты начинаешь я просто наизусть знал все места Писания, которые связаны а, с блудом, антиблудом, праведностью на тему блуда и все на свете. Я реально практически все знал наизусть. Потому что пока я боролся с этим, я, я от, от глаз не отпускал Библию, чтобы только изменить себя и полностью очиститься от этого. И когда это был фокус моей войны, я помню, я молодежи очень часто рассказывал, я не говорю, что я всегда это испытывал, но Бог давал мне уже тогда почувствовать именно Его природу и святости. То есть, когда я вот боролся, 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 и вдруг начинал ощущать победу, то были моменты, когда я настолько переживал, ну, вот чуждость к этому старому образу мышления и вообще всех ощущений, ну, где мне казалось, что я люблю, ценю, уважаю вот просто как личности всех девушек, и более того, вот я ощущал настолько непричастность к плоти, а соединенность со Христом, что, ну, я вот домой приходил жене не говорю, ты представляешь, у меня такой